Привет. Интересное э, судебное дело, на которое наткнулась. Э, ФОП судился, два ФОПа, собственно, судились э, с налоговой, э, с Дэштурдом. Дэштурда пришел в магазин, и там торгуют два ФОПа, работают два ФОПа. У них договор о пильной деятельности, то есть вот э, это для ФОПа интересно. И смысл там в том, что у одного есть лицензия, а второй, наверное, торговал продуктами. Это Часто такое бывает. И этот второй ФОП продавал товар первого ФОПа. И ФОПы настаивали на том, что у них нет трудовых видносов между собой. Но даже Труда с ними не согласилась и обвинила их штрафами. Они пошли в суд. Суд признал, что между ними были трудовые видносовы. Прихованы трудовые видносовы. Они говорят, что систематическое исполнение труд... особой трудовых функций в интересах другого предпринимателя трактуется как, квалифицируется как прихованный трудовый ведносовый. То, что были разработковые операции или продажи товара особо, яка не має официального профилаштования, за отсутствие переконаних доказів протилежного, может быть и вагом, а не невычеркным доказом таких отношений. Но э, суд подчеркнул, что каждое такое дело надо рассматривать по отдельности, и вот конкретно в этом случае они признали трудовые отношения. Значит ли это, что нельзя заключать договоры о спевробитности? Можно, но они будут касаться только чего-то такого, что не, поз не позволяет конкретно приносить прибыль одно, одним ФОПом другому. То есть это какая-то общая деятельность, которая потом за, заканчивается прибылью, которую они делят. А вот если ФОП э, в пользу другого ФОПа зарабатывает деньги, то это уже трактуется как, трудовое, как прихованная трудовая деятельность. Обратите внимание, потому что у нас огромное количество магазинов, где, допустим, муж торгует алкоголем, а жена продуктами. единоложник. И вот они между собой э, часто ну, естественно, пересекаются, потому что работает кто-то один из них. Так вот, Дэш Труда с этим не согласится, и суд станет на сторону Дэш Труда. Подписывайтесь, ставьте лайки. У меня каждый день для вас какие-то интересные и полезные новости и информация. Пока-пока.